Молитва за всех людей. Господь наш, Творец неба и земли, Ты сотворил все чудно и прекрасно, небеса проповедуют славу Божию, и о делах рук Его вещает твердь. Псалом 18:2. Мы благодарим Тебя за жизнь, за дыхание, за каждый день Ты направляешь нас и показываешь путь, и я есмь путь, и истина, и жизнь. Иоанна 14:6. Ты стучишь в сердце каждого человека, ожидая, чтобы мы открыли его для Тебя. Стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему. Откровение 3:20. Господь, мы молимся за всех людей на земле, за тех, кто верит, и за тех, кто еще не знает Тебя, за тех, кто сомневается, и за тех, кто ищет истину. Ты сказал: не желаю, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. 2 Петра 3:9. Прости нас, Господь, очисти сердце наше, и если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам и очистит нас от всякой неправды. 1 Иоанна 1:9. Научи нас любить друг друга, как Ты возлюбил нас, заповедь новую даю вам, да любите друг друга. Иоанна 13:34. Мы благодарим Тебя за милость и за то, что Ты ждешь каждого, да будет открыто сердце каждого человека, для Тебя да будет жизнь наполнена светом Твоим и истиной Твоей. Аминь.